стук сердца. Стук сердца, слышу крики, печальные стоны. Погибают друзья и родня. Ты прощаешь, дружище, я знаю. Ты прости их, молю я тебя. Заплутали они, потерялись. В темноте тяжело им идти, а мирские соблазны так манят, и преграды встают на пути. Измени их сердца двоедушны, и преграды с дорог убери. Позови их, Иисус, одиноких, позови их скорей, позови, чтобы ангелы в небе запели, как Иисус их простил навсегда, чтобы грешник упал на колени, восхваляя и славя Христа.